застава. Октава первого акта. Блистает небо над Одеоном. Застава движется на колесах под звуки скрипки, аккордеона. Но все исчезнет молниеносно. Смотри, и солнце в колосье село, а год окажется високосным. Как жаль, что птица не долетела. Тело. А что же до телесной кожуры? Она боится влаги и жары, давая нашим мыслям направление. Есть клетки в человеческом растении, но есть и кость, и нервноволокно. В обход всех смыслов действует оно. Ползи вперед, телесная машина, неси меня в неведомую даль, но помни, что не ты тому причина, что в каждой клетке встроен календарь. Бурлаки. В небесном ведомстве рассеяны все наши судьбы безрассудные. Напрасно, сени мои сени, вы, уснул на жердочке сверчок. Бурлаки топчут берег сены. Эх, остановился дым над трубами. Связалось верве сугубое, и все шаги наперечет. Затихли звуки франкофонии, блестят проспекты, как залысины. Из окон смотрят прокаженные, из-под моста белеет свет. А баржи доверху груженные несет течение вдоль пристани. В коробках желтых упакована поклажа писем и газет. Родина. Уж не знаю еще, случится ли побывать в тех краях. Взял на мушку судьбу волчицу я, а попал в глухаря. Конвоир на пороге топчется, надрываются СМИ. Пригуби из граненой стопочки и намордник сними. Мы для тех, кто слегли в солдатчину, сколотили гробы генеральские под платформою дачные, находили грибы, вышли в радиус облучения, где рассудок размяк, как последнее облегчение принимали мышьяк. Грызли камни во имя Сталина, пусть молчат соловьи. Помнишь, Саша, как расстреляли нас на болоте свои? Где-то рваным платком на станции машет Родина-мать. Только многие ли останутся за нее воевать? Карантин. Почки по весне не распускаются, закрыты улицы, кварталы, города. Опасно выйти из дому, повсюду проверяют аусвайсы. Спрячь свое лицо и ни к чему не прикасайся. Писем никому не посылай под страхом смерти. Полчища микробов оккупируют конверты. Власти запасаются карболкой и елеем,
прячутся господства на трибунах мавзолея. Выходы и входы запечатаны в реестры. Это эшафот беспохоронного оркестра. Где теперь рулады певчих птиц на пепелище? Попраны обряды, святое право нищих. Паперти и храмы превращаются в пустыни. Но вошли вчера мы в мировую паутину. К Царствию Небесному обратили взоры. И Христос воскресе в карантинной зоне. Телефонный разговор. Это такое детское. Мимо станции бумажной мчится поезд заводной. Говорит о чем-то важном по айфону папа мой. Мы тем временем прохожих расставляем в длинный ряд. Да чего ж они похожи на пластмассовых солдат? На полу среди игрушек, между зайцем и юлой, напудил котенок лужу и наказан был метлой. Поезд у деревни грязи закатился под кровать. Что же вы сошли со связи? Как такое понимать? Стихия. Как на вопрос «Ты будешь чей?» В ответ звучало эхо «Ты?» Пустое множество вещей не означало пустоты. В пустое множество людей не вхож закон небытия. А я ведь с молодых ногтей не понимаю слова «Я». Пустотность, дихотомический профиль. Далекое, близкое, высокое, низкое, шершавое, гладкое, запретное, сладкое, пустое, порожнее, едва ли возможное, раздутое, впалое, великое, малое, возникшее, стертое, смиренное, гордое, пустое, беспечное, ничтожное, вечное, искомое, явное, порожнее, главное, бесцветное, белое, пустотное, целое, активное, сонное, чужое, врожденное, простое, безмерное, надежное, верное, единое, многое, искусное, строгое, врожденное, взятое, пустое, разъятое. Сокрытое, внешнее, свечное, кромешное, бессмертное, павшее, дающее, взявшее.